Здравствуйте, меня зовут Саша Запорожец. Я 2010 года рождения. Я занимаюсь в студии робототехники и профессионально играю в шахматы. А еще я солист хора имени Семена Осиповича Данаевского. Я снимаюсь в кино и в рекламе, а также я актер дубляжа. Любимая моя роль – пингвиненок Арнольд из «Лови волну 2». Я буду рад принять участие в вашем проекте.